Операцию по задержанию двух врачей-трансплантологов, турка Сомнеза и израильтянина Шапира. Они обвиняются в торговле человеческими органами, причем оба уже... На старт. Внимание. Отдай. Глаза свои сливые закрыл, да? Отдай. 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 Не видите? Отдай. Отдай. Отдай, гад сказал. Отдай. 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 Oh, that's a good. Dude, she's gonna win the box. She's gonna win the match. Ow! Dude, she already cut me a wide open.